Привет, с вами на канале снова Ирина. Сегодня я сниму видео про кота и крыс. Сегодня вы увидите, как кот, скорее всего, не тронет крыс, но это будет происходить у меня в руках. У меня две крысы. Это, вы видите их. Сейчас я вам покажу. Сейчас достану в руки, подождите минуточку. Сейчас достану в ручки. Подождите. Минуточку. Подождите. Вот моя первая крыса. Сейчас вы с ней познакомитесь. Это Габриэла. Вот она. Вот она, вы видите? Это Габриэла. Это моя первая крыса. Ну, то есть, это дочка Лауры, которой мама сейчас, которую я вам покажу сейчас. Бабуля, сиди у меня на руках, чтобы с крысой не цапнула. Подождите. Минуточку, мне же их надо с клетки доставать. Минуточку, подождите. А вот это... Подождите, сейчас я возьму в руки. Вот это моя вторая крыса, Лаура. Мать Габриэлы. Лаура, что ты такая неспокойная? Вот, вы видите, плохо я просто видно. Вот она. Вот. Вот это крыса. Но сейчас я вам покажу самый экстрим с крысами. Это, правда, для них стресс, но я буду этот стресс уменьшить, потому что они будут у меня в руках. И сейчас мы смотрим. Это видео с котом. Габуля, иди ко мне. Это младшенькая крыска. Она родилась, Габа родилась 10 апреля. Поэтому сейчас ей только всего лишь, ну, примерно 5 месяцев. Это примерно я вам говорю, не считая. Смотрите. Сейчас вам не видно просто. Кошечка. Вот. Габриэла. Вот Габриэла. Не, вам не видно. Вот Габриэла. Вам это не видно. Не видно. Вот Габриэла, а вот моя кошечка. Вам видно только лишь ее ухо. Посмотрите на кошку без внимания. Подождите. Минуточку. Теперь вы посмотрите внимание на кошку. Как она наблюдает. Кисюня. Вот это кисюня замечательная. Она появилась у меня только недавно, ей только это кисюня. Вот кисюня. Это она наблюдает. Закрыть. Это наблюдает. Вот она. Ну, вы хоть посидите, крысы не совсем внимательны. Теперь шаг с Лаурой. С Лауритой, с маленькой. Не, Лаурита у нас побольше. Это мама Габриэла, извините, перепутала. Вот она, Лаурита. Смотрите, внимание! Крыса. Крыса и кошечка. Встань же ты на место, подождите. Сейчас я вам покажу все. Кошка просто, она в теньку. Вот, сейчас, подождите. Она просто любит там сидеть. Габа. Иди ко мне, Габа. Ой, Лаура, подождите. Вот сама Лаурита. Вы видите ее. Вот Лаурита. Вот.
как бы нету. Лаурочка, ты забоялась, Масечка моя? Дай скруточку. Вот. Сегодня вы видели мое видео. И с вами снова... Ой, сегодня, извините, ударилась и планшетик, извините. И с вами снова на телеканале Пани Ирина, я и моя кошка. Всем пока, ставьте и подписывайтесь лайки на канале Ирина.